Да, друзья, на самом деле песня очень необычная, потому что она родилась ночью. И посвящается она всем творческим людям, всем композиторам, всем поэтам, всем писателям, всем художникам, которые создают песни, которые потом поют замечательные певцы с душой, с любовью. И хочется и им тоже посвятить песню, которая называется «Ветер соленый». Оксана Бражникова. Музыку! Расскажи, как ты встречаешь рассвет. Расскажи, как ты встречаешь закат, где мелодии будущих песен теряется свет. Там, где строчки будущих книг, как по венам разряд. И если ветер соленый в лицо, а сердечный пульс 90, то значит время сожмется в кольцо. Писать это сложно, так просто, но никогда нам не поздно летать, как будто падать не больно. И это счастье у нас не отнять добровольно. Добровольно мы его не отдадим. Расскажи, как ты встречаешь рассвет. Расскажи, как ты встречаешь закат, где мелодии будущих песен рождается свет. Там, где строчки будущих книг нам дороже наград. И если ветер соленый в лицо, а сердечный пульс 90, то значит время сожмется в кольцо. Писать это сложно, так просто, но никогда нам не поздно летать, как будто падать не больно. И это счастье у нас не отнять добровольно. И если ветер соленый в лицо, а сердечный пульс 90, то значит время сожмется в кольцо. Писать это сложно, так просто, но никогда нам не поздно летать, как будто падать не больно. И это счастье у нас не отнять добровольно. Добровольно мы его не отдадим. Расскажи, Оксана Бражникова, премьера песни.